Херсонщина багата на таланти. і Сьогодні в нас в гостях дівчина, яка ще раз це доводить. Маріана Тариш у нашій студії, художниця. Я тебе вітаю. Всім привіт. Якщо у вас виникають питання до Маріани, ви можете нам дзвонити. 26 36 16 номер нашої студії, мобільний 066 712 79 13. Тож ми чекаємо на ваші питання. Я хочу тебя приветствовать с поверненням из Исландии и с поверненням до Херсону. Расскажи про то, что ты робила в Исландии. Ну, у меня было достаточно много проектов в Исландии. Я отправилась туда в арт-резиденцию. Это моя уже вторая резиденция, но в Исландию я отправилась сама. То есть я являюсь как часть арт-группы «Вакцинация», но на данный момент мы немножечко работаем отдельно. И вот эта вот поездка моя в резиденцию, это был мой первый такой вот выстрел самостоятельный со своими проектами. Вот, и создала я там четыре стрит-арта, мурализма, два внутри и два снаружи. Мы сейчас побачим самый цей стрит-арт на экране. Я думаю, что это он, правда? Это тайванский. <laughs> это тайванский, Это просто проект был. Вот, вот это вот я на фоне процессе. Да, вот эта часть этой работы. А это вообще в Кабардино-Балкарии. <laughs> это тоже Тайвань. Багато в тебе вот было. Вот тоже Исландия, да. Подержи и... Это тоже внутри вот в Исландии. Багато mm -hmm. проектов. И этот. <laughs> и это Исландия. Расскажи mm -hmm. про то, ты сказ... задала такое слово, не можливо, я думаю, наших глядачей я карта резиденция что значит проработать в арт-резиденции? Да, я вот тоже очень хотела рассказать конкретно про вообще такой метод для художников и не только художников, как путешествие именно в арт-резиденцию. Это очень очень сильная такая вещь, которая может поменять в тебе тоже очень многое. Это ценный опыт, который я бы хотела, чтобы многие художники испытали его, и это конкретно тебя очень меняет и в творчестве, и в личностном плане, и при этом ты еще можешь путешествовать и познавать другие страны. То есть тут, тут одни плюсы. Можно, кто из нас дивится с молодых художников и думает про те, как ты потрапила в арт-резиденцию в Исландии? Тут нет ничего сложного, как я раньше думала. Здесь просто я составила портфолио, составила свою заявку, вообще предложила им, что я могу сделать, что я хочу сделать. И в течение недели со мной связались, у нас была конференция по скайпу. То есть ничего сложного в этом не было. Мы, мы договорились и решили, да, что я приезжаю, мне как, меня обеспечивают всем, что мне нужно, и я просто взамен делаю свои проекты. То есть это все-таки очень, я думаю, удаленный обмен. Да, да, да. И с помощью интернета это достаточно легко сделать. Просто главное — желание. Расскажи нам немножко про Исландию. Мы сейчас увидим фотографии с твоей подружки. Насколько это другая страна, и какие возможно, возможности она тебе открыла? А, это безумно удивительная страна, совершенно непредсказуемая, совершенно волшебная. Как вы можете видеть вот на фотографиях, я увидела очень много мест волшебных просто. Это и вулканы, и морские котики просто в природе. И меня поразило, что люди там очень доверяют друг другу. То есть люди там открыты, и ты чувствуешь себя там в безопасности. То есть вот этот островок, там население чуть больше 300 тысяч, и как, как будто каждый друг друга знает, и вот это вот ощущение очень-очень приятное. Мне было достаточно непривычно возвращаться, когда я вернулась. После вообще, после вот этого всего, двух, два месяца для меня были как полгода, потому что совершенно другое. Я испытала очень много культурных шоков, и вот это вот просто... Я как кардинальная что Карди... кардинально в от Украины? Что Ну, во-первых, там нет ночи. Летом там вообще нет ночи. Вот там светло круглые сутки. И самое, наверное, большое такое чудо, что я увидела, это было радуга в полночь. Радуга в полночь, солнце. И это просто было... У меня такие мурашки посетили, что просто непередаваемо. И... Я хочу повернуться до такого, не повернуться. Я хочу вспомнить такой, возможно, циничный аспект. Кажут, что Исландия невероятно дорогая страна. Да, говорят правду, потому что это островок, и там мало что растет, там не позволяет климат и все завозится, все привозится и идет наценка нам очень многих вещах, также на туризме. ну основной заработок там люди зарабатывают на туризме, очень дорого, поэтому я очень я один раз встретила там наших земляков и то, которые работают за границей, то есть они имеют возможность вот потратить достаточную сумму денег на такое путешествие, вот но я думаю, природу сдавую каждому. Да, это... ну вот то, что приятно, что на природу, ну природа денег не берет, как бы вообще. Ты можешь пойти вот к кратеру вулкана, либо пойти вот к горячий источник природный просто, и это бесплатно, вот. Давай повернемось до твоих творческих проектов в mm -hmm. Исландии. Как это все происходит? Бо людині, яка Немає відношення жодного до мистецтва, дуже важко уявити, як створюються ці роботи зі стріт-арту, які ми із твоєю участю бачили у Херсоні, навіть наприклад. А там, там ще більше, мені здається. Ну, так, там моя найма робота, яку я зробила сама. Тобто там від нуля, старту до фінішу Я займалася цією роботою повністю сама. И было достаточно непривычно из-за погоды, погода там очень отличается от нашей, там достаточно прохладно, и бывали очень сильные ветра, на, ну, на которые я просто я не могла рисовать, потому что меня конкретно сбивало с ног, бывало и такое. Да, но в целом для меня это очень ценный опыт, и я думаю, дальше больше. Сколько ты часов на то, чтобы намлеваться? Вытратила в Исландии, например. Ой, сложно сказать. Я как-то не засекаю времени, когда рисую. Оно происходит очень как-то своеобразно. Но я думаю, что на, вот, на самую большую работу я потратила недели три. И с перерывами. Я просто вот день рисую, день путешествую. Ну, это хорошая практика. Очень-очень, потому что вдохновение я получаю вот именно от природы, и в Исландии для меня это было просто, просто какой-то такой всплеск всего, что поразило до глубины души. Картина, которая появляется на стене, она появляется за каким-то эскизом, или это вильная подорож? Ну, вот если взять пример моей работы в Исландии, первую самую большую работу я делала с, с эскизом я рисовала мне было интересно сделать это все с эскизом а вот остальные получились у меня спонтанно вот также я рисовала внутри это был такой меня очень вдохновила в Исландии, что там очень много всяких мифоло мифология там очень богатые всякие саги у них, истории, и там достаточно многие люди верят в троллей и в эльфов, то есть это все у них серьезно, и у них очень много вот именно про человекоподобных троллей историй. И я решила нарисовать вот спонтанно вот тролля, это было внутри и такой получился большой Роль. То есть это было абсолютно спонтанно, и другая моя работа была посвященная тоже вот вулканам, тоже совершенно спонтанно, просто от того, что я увидела там. Я вот приехала, вдохновилась, зародилась и создала. Вот то, что меня больше всего поразило. Художница Мариана. Таріш сьогодні в нашій студії. Якщо у вас виникають якісь питання, ви нам дзвоніть. 26 36 16, номер студії, і номер для смс ви зараз також можете бачити на своїх екранах. Хочу я повернутись... не повернутись, вірніше, а почати таку розмову з тобою. Не тільки ж ти займаєшся стріт-артом, не тільки ти малюєш на стінах, нам зараз покажуть твої графічні mm -hmm. роботи. І... Це не Добре, <с <с ну, это не графические работы? Добре, мы потом подумаем с графическими работами. Процесс. Это да. процесс. Это остальные стрит-арты, которые я рисовала также вместе с группой. Отдельно вместе. И тут вот перемешку. Да, вот это тайванская работа. Первая работа была сделана в Херсоне? Да, конечно. Когда только-только начинала, пробовалась в Херсоне изначально. И в Херсоне достаточно много наших работ, моих работ. Першу работу взяли свесной в Херсоне? Да. Да, <смех> <ей> <смех> <можно> <смех> Это вот арка на Карла Маркса. Это доста... ей, уже... ей уже пять лет почти. Да, пять лет этой работе. И это была моя самая такая первая серьезная работа стрит-арта в Херсоне. Это был фестиваль еще терафутура. И вот нам выделили арку. И одну сторону я полностью делала сама ты что вот, я так понимаю, что первая работа стала ти штуку, после которой ты задумала и дарить этим заниматься, и далее заниматься? Ну, конечно, это был такой именно конкретный позыв к действиям в дальнейшем, для дальнейшего какого-то развития, что вот и привело меня, собственно, вот и к Исландии, и к Тайваню. Наскільки Тайвань відрізняється? Я розумію, що це таке питання, ну, як чим космос відрізняється від свині, але чим Тайвань відрізняється від Ісландії? Ой. Що що було по-іншому? По дві арт-резиденції в той житті ну, було. Ну, совершенно совершенно все по-другому, починаючи від людей і закінчуючи той же погодою. І саме найбільше для мене відличие було то, що на Тайвані ми були як група, а в Ісландії я була вже сама. то есть как самостоятельный художник. Наверное, это было основное для меня отличие, которое играло вот роль больше всего. У тебя есть уже планы на будущее, куда ты хочешь поехать, да, ты хочешь залишить частинку своей творчества? Да, конечно, есть. И вот совсем-совсем скоро, уже после 20-го, я еду рисовать в Каховку. Да, в Каховке будет, это первый стрит-арт вообще в Каховке, и меня пригласили, и там будет достаточно крупный объект, который я также я позвала рисовать своего напарника Валерия Копысова, и мы вместе создадим вот этот вот весь объект, разрисуем. Я думаю, что на это будет варто подивиться, можно будет в фотографии <laughs> да. и в соцмережах. Конечно. Я маю на увазе, то есть Каховка, это так локально, это mm -hmm. «годину ехать», а может, вы какая-то иншая какая страна, про которую ты мечтаешь? Чья взаимокрайна, -а -а. в какие ты мечтаешь что-то наболевать? Да, конечно, есть. Я очень хочу отправиться тоже в резиденцию в Японию. Есть тоже варианты. И также в Германии есть варианты. Я сейчас тоже над этим работаю. Есть планы, есть вообще всякие идеи которые я бы хотела осуществить в этих странах. Я думаю, что в тебя все выйдет, и я же я ж хочу повернуться до графики, и до <свят> інш, другой стороны твоей творчества. Мы сейчас увидим фотографии на экране. Это да, малюнки, не на стенах, это малюнки в альбоме. Это Чи в на бумаге, да. На Эти бумаге. рисунки на бумаге, и они посвящены абсолютно разным чувствам, эмоциям и такими фантасмагорические немножко объекты, и мне очень нравится рисовать природу, людей и совмещать вот как-то все это в каком-то таком образе. Ну, каждый рисунок что-то значит, очень долго рассказывать отдельно про каждую работу, поэтому вы можете так просто просмотреть, но я про каждый вот могу рассказывать достаточно долго. Ну, я что для художника каждая картина — это как дитина, которую вирусов, какую ты властноручно намалевал. Чи в тебе улюбленный стрит-арт, который ты створила? Да, наверное, могу сказать, что вот сейчас мой самый такой сильный, сильная моя работа, это вот как раз в Исландии, потому что это одна моя из первых таких больших работ, и она меня очень сейчас заряжает и вдохновляет на будущие какие-то свершения. Наверное, она является сейчас вот моим у меня сейчас будет вопрос от моей интересности, потому что ты очень маленькая, ты дитя, девчонка. Что ты делаешь, чтобы... Ты лазаешь по дробинах, чтобы сделать... Они же невероятно большие, эти объекты. Да, я лажу по лестницам, по лесам. То есть было, да... Да, лажу, а что делать? Приходится без проблем. Как-то привыкла уже. Абсолютно комфортно чувствую себя вот в этом всем. То есть в тебе нет никаких помощников, ты сама из своей картины один на один. Ну вот в Исландии, да, я была один на один. Конечно, иногда бывают как волонтеры, что-то как-то помогают, но это достаточно редко. В основном я все делаю сама, и вот в Исландии это был полностью самостоятельный такой процесс. Я продолжу питание ведь своей интересности. Сколько фарбы идет на те, чтобы сделать, ну, они действительно большие полотна? <laughs> Много. <laughs> и ну... чем это малюется? Это акрил? Да, просто акрил. Иногда я использую баллончики вместе. Получается такая смешанная техника. Сколько краски уходит, это достаточно сложно рассказать и объяснить, но литров уходит достаточно много. Но вот я как-то никогда не считаю конкретно, вот сколько. Вот что есть, то использую. И вот так вот. Ты была, в... вернее, была и ей частью арт группирования ты ей как художник особенный, как личность, как ты думаешь, есть ли у тебя свои личные рисы, за это тебя можно будет впознать? Можно посмотреть на твою работу и сказать, что это Марьяна Тариш. Uh, определенный стиль, да, присутствует, и да, достаточно есть люди, которые узнают. Наверное, первое, что такой элемент, который я использую в стрит-арте, это руки. То есть человеческие руки, пальцы, они являются для меня достаточно сильным символом. Вообще это как тоже такой метафорический символ, и я использую очень часто это в работах. И многие это замечают, и да, по рукам, наверное, можно меня узнать. Уже на завершение нашей разговора, какую ты пораду могла дать тем людям, которые боятся, какой свой арт-проект втелить в жизни? Ну, во-первых, мой совет — не бояться, потому что, когда ты боишься, ты лишаешь себя каких-то возможностей, и вообще ты закрываешь сам для себя двери. Это очень плохо, бояться не стоит. Я тоже раньше много чего боялась, но сейчас чувствую, что все это понапрасну. И главное, самое главное, это просто быть смелее и все. И поэтому все получается, когда ты просто Ідеш навстречу тому, що ти хочеш, що ти желаєш. Я думаю, що в тебе все вийде. Я дякую, що сьогодні зверталася до нашої студії. Художниця Маріана Таріш була у нашій студії. Ми з вами побачимось вже на наступному тижні, як завжди, о 16.15 у середу на телеканалі. Тож, до зустрічі.